поддержки общественной организации «Детство без наркотиков». Все. Нормально? Все, веревка держит? Все, поехали потихонечку. Давай, сейчас. Он всегда на высоте, в прямом и переносном смысле. Герой нашего фильма – старший лейтенант полиции, заместитель командира оперативной роты Ярославского ОМОН Алексей Костерин. В отряде отвечает за служебную подготовку бойцов особого назначения. В том числе обучает их не бояться высоты. Он с ловкостью войдет в окно, если преступники заблокировали двери и удерживают заложников. Навыки Алексея незаменимы также при работе в горной местности. Кажется, мастерством Человека-паука владеет в совершенстве. То есть такие элементы, как переворот, он нужен для того, чтобы посмотреть обзор, что творится в окне, и чтобы противник не видел. А страх он должен быть. Если не будет страха, тогда человек, мне кажется, это, это пустое место, да. То есть страх должен быть. Только его давишь. Прежде всего, конечно, хочется сказать, что профессионал. То есть и к работе относится очень серьезно. Выполнять сложные боевые задачи Алексею не привыкать. В ОМОНе он с 97-го. И за время службы в командировке на Северный Кавказ выезжал 12 раз. Командировка в Дагестан, вторая в жизни, оставила глубокий след в душе Алексея. Тогда в составе сводной группы он участвовал в освобождении села Чебан-Махи от вооруженных бандформирований. Это был 99-й год. Значит, нас несколько раз перед этим поднимали, я уже даже не помню, может, раза 4, что ли, как-то вот так. То есть поднимали, мы собирались на базе, уже сидели на чемоданах, нам давали отбой. И в очередной раз подняли по тревоге, загрузились в самолет, прилетели в Каспийск. И помню фразу: вы приземлились в городе Каспийск, Республика Дагестан. За бортом 35-37 градусов тепла, обстановка сложная. Ночью там обстреляли машину, кто ее обстрелял, кто чего-то. Уже начали понимать, что да, то есть мы все-таки попали в зону боевых действий. Надо, значит, отработать. Там мужики сразу сказали, говорят, здесь недели 2 назад они шли ОМОНом, и у них головной дозор там уничтожили. Потом дали забрать их. Как раз на этом месте он нам сказал, говорит, ждите, говорит, будем ждать. То есть в 2, полтретьего, говорит, они придут. Действительно, где-то около 3 часов ночи, то есть они подошли практически на бросок гранаты, даже ближе. В такой темноте, то есть уже просто отбивали атаку. Огонь, щеглы, что смотрите? Давай, работай по ним! Огонь, щеглы! Самое главное, чтобы их не пропустить, потому что они прямо как кулаком пошли, то есть и начали брешь, в одном месте пробивать ее. Настолько были наглецы они, что ничего не боялись, скажем так. Хотелось жить, конечно. Потому что когда они настолько близко были, то есть, то, что все равно, скажем так, подготовка все равно дала себе, то есть, этот страх, опять же, он не сжег изнутри, а наоборот, взбодрил, скажем так, что там не вылезть из окопа и побежать, ура, а применить свои умения. Отбить атаку отбили, то есть нигде они не прошли. Шел наравне со всеми, работали. То есть в таких условиях очень, экстремальных, скажем так. И в этих экстремальных условиях всегда проявляется человек, то есть свои все качества. И хорошие, и плохие. То есть, в нем плохих качеств, что я никогда не замечал. Раненые товарищи, которым оказывал помощь Алексей, живы, и некоторые даже продолжают нести службу. А вот Сергей Сниткин, Александр Селезнев и Игорь Серов из той командировки не вернулись. Посмертно им присвоены звания Героев России. Алексей Костерин за проявленный профессионализм, мужество и решительность награжден медалью за отвагу. А вообще чувствуете себя героем? Нет, потому что я же делаю свою работу уже, я говорю, на протяжении практически 15,5 лет. Скажем так, что-то какого-то героического я не совершал.
выполнял просто свою работу. Несмотря на тяжелые воспоминания, бытовую неустроенность командировок на Северный Кавказ, после этого Алексей выезжал еще 10 раз. Во время них был сделан ряд важных находок, как, например, бандитские радиопередатчики и подпольные топливные мини-заводы. В командировках приходилось встречать и Новый год, и очередной день рождения. Самое все-таки, мне кажется, для начала это расставание с близкими, потому что вот это самое, как бы, вот такое тяжелое. Очень тяжело. Но провожать он никогда не разрешает. Ну, то, что едет, тут тоже повлиять особо не могу. Работа такая. Он любит эту работу. Поэтому они есть. Не считаем. На календаре фактически зачеркиваем. Вроде еще неделька, потом еще неделька. И еще, и вроде как уже вот скоро, совсем чуть-чуть осталось. Этим успокаиваю себя. Чтобы было на что сыграть свадьбу, Алексей опять же съездил в командировку. А в 2008-м у супругов родился сын Тимофей. Как говорится, муж признается в декрете. По ночам вставал, памперсы менял, купал, гулял. То есть, чтобы мама отдохнула всегда на подхвате. Как папа, он чудесный. На самом деле нам очень повезло с папой. И снова папу вызывает на работу. Группа молодчиков перекрыла улицу и требует отпустить задержанных товарищей. Выполнять требования полиции и разойтись они отказываются. Поэтому, используя специальную тактику, ОМОН вытесняет их с проезжей части. Когда в стражей порядка начинают лететь камни, бутылки и другие предметы, те дают жесткий отпор нарушителям. Осложняют работу полицейских дымовые шашки и взрыв-пакеты. Наиболее агрессивным бунтарям приходится заламывать руки и сопровождать спецтранспорт. К счастью, на этот раз все это не более чем учение на отработку действий различных подразделений полиции. Охрану общественного порядка Алексей считает важной частью своей работы и никогда не относится к ней формально. Ехали мы по Углической улице. Легковую машину грузят бытовую, не бытовую, а видеотехнику. Но самое то, что бросил в глаза, просто в багажнике стоял, за руку телевизор стоял, и он не был закрыт ничем. Стали его преследовать, ушли в гаражи, мы за ними, и мы, значит, их догнали, второго прямо около машины, значит, мы взяли. Вот, того уже, то есть напарник побежал между двух гаражей, это, значит, фигурант пролез, а напарник не смог пролезть, и он схватил его уже за куртку, схватил его. Я бегаю с другой стороны, то есть вижу, а он уже вылезает из этой куртки. Вот. Тут подбежали, задержали. Когда уже, соответственно, привезли в РУВД, там, опера, то есть сказали, что только что пришла девушка, то есть это был, вооруженный, то есть разбойное нападение было на квартиру. Пришла девушка, то есть мы их взяли, еще даже не поступив заявление. Каждый понедельник в составе команды ярославского ОМОН Алексей играет в футбол. Это еще один способ, кроме спортзала, поддерживать прекрасную физическую форму. Еще чем работа нравится, она держит мужчину в тонусе. В 35, 36, 40 лет у нас мужчина в хорошей физической форме, не горбатый, не сутулый. Если бы я его не знала, я бы не знала, где он работает, я бы никогда не подумала, что он работает в ОМОНе. На самом деле какой-то стереотип сложился, что ОМОН как-то обязывает. Здесь нет, он очень жизнерадостный, очень добрый, очень отзывчивый, нежный к своим близким. Да и вообще, в принципе, к людям он очень хорошо относится. Вот. К женщинам очень галантен. Есть люди, которые так себе, а есть люди, которые с высокой буквы М, то есть мужчина. То есть вот он с такой буквой. Алексей Костерин, старший лейтенант полиции, более 15 лет в Ярославском ОМОНе. Будет первым, кому поручат штурм высотного здания. Владеет в совершенстве навыками Человека-паука. 12 раз выезжал в служебные командировки на Северный Кавказ. За проявленный профессионализм и мужество награжден медалью за отвагу. Но героем себя не считает. Говорит, что просто выполнял свою работу. Играет в составе футбольной команды Ярославского ОМОНа. Дома его всегда ждут любимая жена и маленький сынишка.
Поддержите героев проекта. Отправьте СМС на короткий номер 1053. В тексте латинскими или русскими буквами напишите голос, пробел и фамилию понравившегося участника. За каждого можно проголосовать только один раз. Программа выходит при поддержке общественной организации «Детство без наркотиков».